Monday, happy days. Tuesday, Wednesday, happy days. Thursday, Friday, happy days. The weekend comes, my cycle hums, ready to race to you. Я приехал в город Штаты, и сегодня я расскажу, как стать папой римским. Для того, чтобы стать папой римским, вообще-то нужно всего лишь две вещи. Вы должны быть мужчиной, и вы должны быть католиком. И на самом деле на этом можно и заканчивать это видео, но не все так просто. Это немного странно. Хотя в теории каждый католик может стать папой римским, в реальности это никогда не случалось. Дело в том, что вы не можете просто взять и выдвинуть свою кандидатуру на должность папы римского. Это внутренние дела церкви, и этим занимаются кардиналы. И хотя теоретически на пост папы римского кардиналы могут выбрать любого человека, на практике они выбирают между собой, между кардиналами. А вот чтобы стать кардиналом, вы должны пройти целый карьерный путь. Первый шаг – это стать священником. В католической церкви вы не можете просто подать заявку на сайте и стать священником. Для этого вы должны соответствовать определенным требованиям. Вы должны быть мужчиной, католиком, не быть женатым и соблюдать целибат, то есть не вступать в интимную связь. Также вы должны 6 лет учиться в семинарии, 2 года философии и 4 года теологии. По итогу вы должны получить диплом, он называется лицензиат, и быть рукоположенным, то есть быть посвященным в священник. Это означает, что вы можете управлять церковью один или с другим священником. Второй шаг – это стать тем, кто сделал вас священником, то есть епископом. Епископы получают соборы, из которых они осуществляют надзоры за рядом поместных церквей. Епископы – это более узкий круг, в то время как священников в мире насчитывается примерно 400 тысяч, то епископов всего лишь 5400. Чтобы стать епископом и дальше продвинуться по карьерной лестнице, вы должны дождаться, когда епископ постареет и в 75 лет уйдет на пенсию или умрет раньше. Также вы должны быть не менее 35 лет, с безупречной репутацией и проработать священником не менее 5 лет. Ваше образование должно быть лицензиат, доктор богословия или канонического права. Но вы не можете взять и подать заявку на епископа, так как для этого существует специальный секретный список для потенциальных епископов, который обновляется раз в 3 года. В него попадают те, которые действующие епископы считают достойной заменой. Затем эти списки епископы передают местному папскому послу, известному как апостольский нунций. Нунций выбирает из списка 3 кандидатов и проводит с ними собеседование. После этого нунций отправляет заявку лучшего кандидата в Ватикан. В Ватикане Конгресс епископов, так называемая дикастерия, рассматривает заявки со всего мира. И если заявка не понравится, то ее отсылают обратно, и нунций повторяет все заново. Если так называемый Конгресс епископов одобряет одну из кандидатур, то ее направляют Папе Римскому, и он уже одобряет или нет. Если он не одобряет, тогда весь процесс начинается заново. То есть нунций опять рассматривает списки, выискивает лучших кандидатов, это направляется в Конгресс епископов, и они опять подают Папе Римскому. Неудивительно, что весь этот процесс получения должности епископа занимает многие месяцы, а то и годы. Итак, вам повезло, вы стали священником, вы попали в этот секретный список, нунций выбрал вашу кандидатуру и отправил ее в Ватикан. В Ватикане Конгресс епископов выбрал также вашу кандидатуру, отправил ее Папе Римскому, он не наложил вето, и вы стали епископом. Остается последний уровень, как стать кардиналом. Итак, шаг номер 3 – это стать кардиналом. Кардиналов еще меньше, чем епископов, и всего лишь 240 человек во всем мире, и они не являются начальниками епископов. Отличие кардиналов от епископов является то, что кардиналы могут потенциально стать папой римским.
Чтобы стать кардиналом, вы должны понравиться Папе Римскому. Папа Римский на специальной церемонии консистория объявляет новых кардиналов. Но просить Папу Римского о том, что вы хотите стать кардиналом, нельзя. Итак, вам повезло, и вы стали кардиналом, и у вас остался один единственный шаг – стать Папой Римским. Так что нужно, чтобы им стать? Нужно дождаться конклава. Конклав начинается после отречения от престола или смерти Папы Римского. Когда начинается конклав, кардиналы со всего мира до 80 лет съезжаются в Ватикан, где их изолируют от всего внешнего мира без телефонов и интернета. 4 раза в день кардиналы собираются в Сикстинской капелле, где проходит голосование. На бумажке они пишут имя одного из присутствующих кардиналов. И перед тем, как проголосовать и опустить бумажку в урну, они читают молитву на латыни. И самый долгий конклав длился аж целых 3 года. И все эти 3 года католический мир был без Папы Римского. И для того, чтобы выборы состоялись, нужно, чтобы за одного кардинала проголосовало не меньше 2/3 всех голосующих кардиналов. Так как кардиналы изолированы от всего общества, и чтобы люди понимали, что происходит там, кардиналы после каждого голосования, если оно не увенчалось успехом, то вот эти бумажки сжигают, и идет черный дым. И тогда все люди, весь мир видит, что Папу Римского еще не выбрали. Но как только наберется 2/3 голосов, эти бумажки также сжигают, и идет белый дым. И тогда весь мир знает, что выбрали нового Папу Римского. Итак, когда за вас проголосовало 2/3 присутствующих кардиналов, вам нужно выбрать новое имя. Для выбора имени нет каких-то специальных указаний или инструкций, но обычно выбирают имя или какого-то святого, или предшественника. И вот когда вы взяли себе новое имя, можно сказать, что вы стали Папой Римским. В общем, вот так вот и выглядит карьера Папы Римского. Нужно родиться мужчиной, нужно быть католиком, после этого пойти учиться на священника, после этого вам должно будет повести из 400 тысяч священников, вы должны стать один из 5000 епископов. После этого вы должны стать один из 240 кардиналов. И только после этого, если, конечно, вам все повезет, вы станете Папой Римским. Можно сказать, это как лотерея. А что вы думаете по этому поводу? Вы бы хотели быть Папой Римским?